Всероссийский конкурс исполнителей народной песни «Вишневая метель», посвященный памяти великой русской певицы Людмилы Зыкиной, уже в третий раз проводится на Нижегородской земле. Каждый год на мероприятии съезжаются сотни певцов-народников. Всегда мероприятие превращается в настоящий праздник, который привлекает все больше участников. В этот раз в поселок Бутурлино съехались 30 коллективов из 10 российских областей республик, а это около 300 участников. Людмила Георгиевна удивительный человек. Она 60 лет пела людям, которые любят Россию, любят нашу широкую природу, мощную природу, красивую природу. И когда она пела, все люди забирали просто. Поэтому я счастлив, что здесь, в Бутурлино, она в нашей памяти, она рядом со всеми, кто поет. И долгие годы еще ее голос будет вдохновлять всех на творчество, на песни, на участие в различных конкурсах, концертах. И это, наверное, самое главное наследие, которое она оставила. Главу региона, министр культуры и представители ансамбля России, артисты и зрители встречали аплодисментами. Каждый из них по-настоящему проникся душой и голосом народной артистки. Ведь в зале была создана самая теплая атмосфера, а буквально каждая ромашка напоминала о выдающейся певице, которой бы в этом году исполнилось 85 лет. Конечно, не повторить никому никогда, неповторимый тембр, вообще техника. Стараемся иногда, что получается, что-то нет. Песни и пляски, соло и хоровое пение. Фантазии участников не было предела. Главное условие – исполнение песен, написанных композиторами для Людмилы Зыкиной. Каждому коллективу и солисту предстояло исполнить не менее 2 песен. Оценивало участников компетентное жюри. Для этого в Бутурлино прибыли высокие гости. Но даже для профессионалов эта работа оказалась не из легких. Здесь не может быть лучших или худших. Здесь именно индивидуальность. Когда порой говорят, вот про Людмилу Зыкину, а если сегодня вторая Людмила Зыкина, сегодня есть другие певицы, которые первые, а Зыкина была первая и единственная в своем роде. Поэтому вот таких вот единственных в своем роде, прежде всего, наша задача определить лучших и худших. Конкурс «Вишневая метель» проводится в Нижегородской области с 2012 года и с каждым годом становится все масштабнее. Если впервые он проводился в статусе межрегионального на областном уровне, то сегодня он уже приобрел статус всероссийского. Не исключено, что уже в ближайшее время «Вишневая метель» станет международным мероприятием.